Исаия 43:4. «Так как ты дорог в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя, то отдам других людей за тебя и народы за душу твою». Ты дорог для меня, ты очень дорог. Так драгоценен ты в очах моих, что если пред тобою станут горы, ради тебя я сокрушу и их. Раздвину море и сушу потоки, сломлю врагов, стихию смирю. Я проведу пустыни твои ноги, чтоб силу показать тебе мою. И тот, что ты возлюбленной был прежде, чем созданы и небо, и земля, я сохранял покой твой безмятежным. Так нежно я за руку вел тебя, питал тебя своей небесной манной, поил тебя, болезни исцелял. Ты бунтовал и наносил мне раны, а я тебя все время все прощал. Я, как орлица, нес тебя на крыльях и в ревности привлек тебя к себе. Всех идолов ничтожных и бессильных я постыжу, чтоб царствовать в тебе. Ведь это я соткал тебя в утробе и сохранил, хоть враг хотел сгубить. Быть может, я порой казался строгим, но для того, чтоб ты учился жить. Не так, как раб, по воле господина, из чувства долга нет, но по любви. Я твой отец, так научись быть сыном и уважать желания мои. Ты создан был для славы и победы, чтоб в слабости твоей я был силен. Я допускал, и приходили беды, но всякий раз ты был непобежден. Страшишься вновь, и вновь метаешь стрелы. Все тот же я, не бойся, я с тобой. Я твой Господь. Мужайся, только веруй. Я твой спаситель и никто другой. Хочу пролить свои благословения на голову бесценную твою. Увидят все, увидят без сомнения, насколько сильно я тебя ценю. Что не сравню с тобою все богатства. Ты дорог мне, ты самый дорогой. Я выкуп за тебя отдам все царства. Я всем скажу, не трогайте, он мой. У севера и юга нету власти. Я повелел, отдай и не держи. Я дал тебе свободу, жизнь и счастье. Люби меня. И только мне служи, слава Богу.